И всем привет! С вами опять человек. А у меня 400 видео свобод. А сегодня мы играем в Clash of Clans. Играю через ПК. Я вам говорила. Да Я хочу вам, знаете что сказать? Как Тайвер выпустил еще два видео? Даже три вроде. Я не помню. Но я их пересмотрел уже сегодня я тоже буду делать итоги нашего КВ. В итоге мы выигрываем. А, нет, мы, мы проигрываем. Да? Минуту назад мы выигрывали. Кто-то на кого-то напал. Я не помню. Ч посмотрим? Третий на седьмого на кого-то Ну, допустим. Сегодня мы будем проводить итоги нашего голова. Мы проигрываем. Угу. Угу. Вот эту атаку я проводил. Нет. нет. Проводил какую-либо атаку. А. Две мои атаки с этого аккаунта. Первую я проводил на первую. На это на показали уже чуть-чуть. Нет, забыл про королеву. Юзнуть не ее рейдж. Она у меня сдохла. Я забыл, что она у меня вообще бегает. Вот тут -вот, вот она у меня сдохла. И в этот момент я тут вообще был. Сидел тут а вон там вот я ничего не следил. Потом посмотрел, что-то короля вздох и пустил короля. Этот король зато добил. Я да, еще Кто-то где-то вот дошел, дойдут. и не скоро Ну Время закончится. Это моя первая атака, это которую я атаковала. А вот я вам сейчас покажу атаку, которая в принципе я мне показывал. Ну, я ее тоже покажу позже. Сразу. Так, подождите, я что -то не точно сделал. С вами ну, сейчас я вам расскажу паник. Вот тут вот он накидает землетрясение. Сейчас. Вот так вот сделаем. Коричневый. Вот тут вот он кидает землю, уничтожает вот этот вот забор, вот тут туда же дырку открывает. Вот этот забор, он, вот этот. Вот этот. Его нету, блин. Что-то я не то сделал. такс Потом он запускает сюда уочницу. К... А вот тут вот колем с какой идет. А тут идет его голем, который человек пустил, взял. Выманивается. Выманивается конка с одним холлом, Даже двумя были. Убивается там, как бомба уходит. И вот тут он убивается магами и лосницами. И даже королева вроде. Поможая внимание у него не все схил был, не весь хил был. у меня было две зельки, а у меня получается вмещается четыре. Это при том, что он целый еще три землетрясения. него должно было быть три. Он не дождался. И вот тут он убил. Все. Вот он землей вырывает. Вот я два голема. Было бы хорошо, если бы тут не стояла ТСО. Вот тут. Вот, вот, э, вот это вот Тесла все сломало. Голем, если бы пошел сюда, они вместе разошлись, и Хилл бы попал на них твоих, А так он не попал на них. Так на одного. Что было? И что такое? Допустим. Но этот Голям естественно, тут уже сдохнет. Его король добьет. Он, он выманил Хога, взорвал моего дракона. И сколько взорвал гиг бомбу Хогом. Mm -hmm. <coughs> Но все же так удалось на кризис, да? даже ускорил Вот маги убили, и вот пошел заход оставалось уже мало кубиков в конце я думал будет только двошка ну тут лошадница на добив королева он добивает на лучнице он ТХ носит я был удивлен, что гиглум по второго уровня ваншотит, что четыр... не убивает четвертых логов. Но трошка изи. Угу. Сейчас я вам покажу атаку с аккаунта... Где ташерка? Подождите. Честно, вот блюдо. Но вот я 7 не вынес на 38%. Вот ташерка. 99%. Я, я серьезно. Я был в отчаянии. Тут жите. Вот я выманил coin castle, вот я выманил coin castle. Вот этим вот магами. Вот. Это я мага пометил. Потом, я уже не помню, что было. Потом я его убил. Я его вот сюда вот выманил. Убил его вон туда. Там убил его. И вроде атака пошла вот, вот, вот отсюда. Вот отсюда. Сейчас. Продолжаем. Вот отсюда пошла. Запустил двух коленок. Клан я уже не помню, что у него Пека вроде был. Так, вот отсюда вот. И дальше я уже не помню, что было. Почистил магами. Чтобы... чтобы пеки тоже внутрь вошли. Но вроде у меня не получилось. Я просто не помню уже. Давайте посмотрим. Я помню, что я вон туда вот его вымыли. Да. не знаю, почему у захотелось именно толпой их кинуть. Как мастер, вот это говорили, а так нет, тут все там не живет. Вот я ну, по типа, вроде получилось меня почистить. Я не помню просто. Да, пейки внутрь зашли, король внутрь зашел. Големчики. Тут мне не хватило вот этого. Вот, смотрите. Вот у вот этого вот оставалось хп на один выстрел моего мага. И мне не хватило одной секунды буквально. А, у меня в дракон даже был. И дракон, кстати, еще не успел. Если бы дракон даже долетел, я была бы трешка была бы. Мне не помню просто. Ладно. Я даже ускорю. Вот на этом моменте мы будем прощаться. Ну ладно, всем пока. С вами был человек в кошах конец. Я играл с вами в кошах конец. Всем пока.